Вітання глядачам 12-го каналу це програма «Точка зору». Мене звати Катерина Павлова. Політтехнологи стверджують, що запахло виборами, і чимало є таких, що шукають раціональне зерно подій і не хочуть жити гаслами. Та цього разу проблема не в позачергових виборах, адже ключові гравці, електорат, завжди до цього готові. Сьогодні просто стоїть питання без альтернативності вибору та масового множення політичних фейків. І дарт Вейдер, якого українці мали шанс обрати президентом України у 2014-му, залишається лише Початком незрозумілих політичних ігор саме тому громадянам хочеться побачити на політичній арені України нові обличчя. З одним з них сьогодні і з'ясуємо, чи навчився український народ відрізняти реформаторів від популістів. Ілля Кива, лідер соціалістичної партії, сьогодні у нашій студії. Вітаю, вітаю вас. Зорна адпливу навчитися відділяти. на. Да? Так, от ваш приїзд на Волинь, покладання квітів до алеї Героїв, музей волинської ікони. Але власне не важко здогадатися, що не це було ключовою метою приїзду. Розбудовувати партійний осередок. Ну так, да, в дійсності первостіпінна задача, яка сьогодні стоїть передо мною як перед, перед партійним лідером, це в дійсності укріплення, формування первичних партійних структур на землі. ведь это дает возможность создавать вертикаль и выстраивать систему, которая позволит эффективно бороться и участвовать в выборчем процессе нашей страны. Все правильно вы сказали. На самом деле выборы они уже не за горами. И сегодня наша задача это вернуть социалистическую партию к власти. Потому что в данном случае это, опять же, партия тех людей, которые должны быть, и мнение тех людей, которые должны быть представлены в парламенте. Наша цель это получение власти для, опять же, своей позиции. Сейчас мы о ней также поговорим, да, и для борьбы, борьбы за будущее, будущее нашей страны. И об этом мы тоже поговорим сейчас. Вы уже встигли поспілкуватися с Волонянами. От яку найрозумнішу идею вы сегодня почули? Ой, ну, на самом деле, послушайте, у нас сегодня идея, честно говоря, она одна. Это не дать возможность существующей власти, в принципе, продлить свое существование. Идея, идея одна. Украина без Порошенко. Почему? Потому что только таким образом мы сможем остановить войну, остановить геноцид. Это моя позиция как гражданина Украины, как человека, который выполняет и выполнил свой долг, как лидера партии. Я не вижу другого пути, кроме как изменение и смещение существующей власти. Конечно, вы скажете, а какая должна быть у вас риторика, если вы идете и ваша задача получить места в парламенте? Да, конечно. Потому что я считаю, что наша задача очистить, вычистить и сформировать действительно проукраинскую позицию. Социалистическая партия сегодня это не партия постсоветского союза. А эта партия также пропитана патриотизмом, а не может быть другой позиции в состоянии войны. Но эту войну должен кто-то остановить. Она не может быть вечной. Война ради войны это бесконечный процесс. И я вот сейчас, как человек, который полтора года своей жизни отдал войне, я четко понимаю, какие задачи стоят передо мной и кто виноват в этой войне, кто стимулирует эту войну. Не надо искать проблематику в, извне. Она будет всегда. Когда ты слаб, у тебя всегда будет враг. Вот это я очень хорошо понимаю. И на сегодняшний день, та задача, которую я ставлю, я четко выстраиваю позицию борьбы с существующей преступной властью, в первую очередь, президента страны, потому что на нем лежит ответственность за весь тот хаос, за коррупцию, за нищету. Нищету нас уничтожают как нацию. И вот этот процесс кто-то должен оборвать. Вы наимурно многогранная особость Президент Федерации Домино Украины. играете на пианино. Ведущий актор, можно даже сказать, и политик. Что ждали? Так и а ничего дали. Но ну, человек же развивается. На самом-то деле, ведь чем многограннее человек, тем интереснее его особость Это же очень просто. И Господь дал нам эту жизнь. Мы должны, в принципе, быть разносторонними для того, чтобы мы могли в первую очередь что? своих своїх дітей. в першу очередь взрослый это кто? Это провідник своїх дітей. В життя. Я так усвідомлюю своє життя, що я роблю? Я захищаю майбутнє своїх дітей. Бо я розумію дуже добре, що якщо я цих покидьків заставлю при владі, то вони, вони зроблять. З моїх дітей, батраків, от в цьому стойлі, в якому сьогодні знаходиться весь народ України. Скільки ще потрібно зробити вол-мобілізації? Вона так докатиться і до мого сина. Нічого страшного, якщо йому потрібно буде захищати також батьківщину зі зброєю в руках, але захищати її потрібно ради перемоги. А не ради існування тих кланів, які знищують сьогодні мій народ, мою націю, мою Україну. Я кажу мою, бо я за цю землю. Не вони. А я півтори роки віддавав своє життя. В цій землі лежать мої хлопці, мої побратими, не їх. Там знайомих їх нема. Їх знайоми на Печерських пагорщах. Створюють нові контракти з якоби по їх висловлюванням, страною агресором, але це не заважає їм утворювати контракти, економічні контракти, які збагачують їх особистості. Ні, я кажу: хвати, зупинимо. Я зупиню. Я зупиню геноцид своєї нації. По-перше, ви скажете, ну добре, це е, дуже така м, зрозуміла позиція сьогоднішнього, і, е, мабуть, вона втілює в себе е, крик всіє, всього українського народу. Я сказав, що сьогодні Порошенко утворив з моєї країни кладовище, на якому зростають тільки магазини Рошен. Розумієте? А де життя? Что сталося? Поэтому, смотрите, действительно достаточно агрессивная позиция меня как лидера партии, потому что на сегодняшний день по-другому ты не вырвешь. Не У вырв... Они же не отпустят. Им же нужно. Ящик Пандоры открыт. Давайте вот так я сформулирую. Ящик Пандоры открыт, и мы никого не простим. Я всегда говорил, Виновен сегодня в войне, в нищете, в коррупции каждый, кто за эти 25 лет был у власти. Не меньше вины на Кравчуке, чем на Януковиче, не меньше вины на Кучме, чем на, Ю... чем на Ющенко. Никто не снимает с них ответственности. Каждый из этих, если их можно называть президентами, а для меня они зрадники ушел миллионером с государственного поста, не будучи никогда в бизнесе. И сегодня они всего лишь навсего со стороны наблюдают за тем хаосом и тем беспределом, который они оставили, и выжженной земли, которую они оставили после себя. Поэтому для меня есть сегодня одна позиция – неминуемости наказания без срока давности – потому что их преступления были направлены против государства и украинского народа. Вы хотите сказать, вот это и есть тот ящик Пандоры. Поэтому такие как Порошенко, почему я говорю Порошенко, Порошенко, потому что он давал клятву. На нем ответственность. Ты же когда присягаешь и вступаешь на пост и даешь клятву украинскому народу и украинской нации служить именно служение, а в его случае... Это повальное предательство и израда. Служение своим деньгам. Вот как это я. Или служение корпорации Рошен. Но это никак не связано с Украиной сегодня. Потому что просветает только его корпорация. Мы все давно превратились уже не в нищих. Поэтому должна быть четкая, однозначная позиция и программа. Я всегда говорил, что я не смогу дать зарплаты по 1000 евро или как кто-то обещает. Но мы можем стабилизировать поднятие цен и стабилизировать этот процесс. Мы можем. Национализация и возвращение под контроль стратегических объектов, энергетически, энергетических объектов стратегической важности. Я не знаю, сейчас я буду перечислять облэнерго. Это ценноутворюющие объекты наших растрат. Ежемесячно люди, повышают, ежемесячно люди тратят, а государство им повышает цены на электричество. Это происходит почему? Да потому что у этих объектов есть частный собственник. Кто-то взял и в свое время просто-напросто отдал подобные объекты в руки частным собственникам, которые на сегодняшний день и формируют цены. Облэнерго, Облгазы, водоканалы, это все то, что должно находиться под контролем государства. И этот вопрос мы поднимем. И этим мы будем заниматься. И так десятки предприятий, которые были украдены, украдены у государства, а значит и у украинского народа. Это даст возможность стабилизировать ситуацию, обрезать вывод денег за границу, потому что на сегодняшний день 12 обл. энерго являются в руках одного российского олигарха. То есть фактически нами оплачиваемые счета, они не идут в бюджет нашей страны, а выводятся из страны. И страна нищает вместе со своим народом. Вот какая ситуация. Вот это есть предательство. Вот это есть зрада. Вот это есть ворох. З яким ми повинні вступити в бій, і якого ми повинні знищити. Оце така позиція. Захищати дітей, карати ворогів, напевно, найлегше з президентського крісла. Чи будете ви за нього боротися? Я скажу вам чесно, обов'язково я, я буду йти на президентські вибори. Вот. я розумію прекрасно, що і об'єктивно смотрю на речі, Я розумію, що я не дорос, ще, ведь від кожному. для каждой победы нужно созреть и дорасти. Да, я молодой политик, да, мне приходится себя иногда эпатажно вести или скандально вести, для того, чтобы повысить свою узнаваемость, потому что у нас политика – это достаточно закрытый пул, в который невозможно зайти просто так. У нас в политике на сегодняшний день присутствует 2-3-4 партийных структуры, которые меняют между собой – Своих игроков. Одни перетекают к Лешко, другие перетекают в Батькивщину, третьи перетекают. Ну вот в, Б... в блок Петра Порошенко, я думаю, что сейчас о Народном фронте смысла говорить нет. И все на сегодняшний день покупается. Здесь куплена э, половина вот позиция вот на Волыне укроп. Так? так? Нет, вот давайте называть свои вещи именами. Батькивщина выстроила свою сетку. Я так розумію, що у Ляшка здесь не така сильна позиція. Правильно? Ми правильно. сформували правильно. нещодавно фракцію в міській раді. Да? Ну, дай Боже, їм здоров'я. Але я сказав, що пройшов час змін. Зміни людей. Час інший. Розумієте? Час інший, тому і люди повинні бути інші. Бо ми бачимо одні й ті ж самі обличчя, тільки гасла змінюється. Відносно часу, але змінюється гасла, не змінюється наше з вами життя. Тому я і прийшов для того, щоб це змінити. Да, я дуже різкий і принциповий, я дуже сильна і потужна для, для них проблема. Тому я буду брати в президентських виборах участь, але я чітко для себе розумію, що поки що мені зарано одержувати перемогу. Але це позиція. Яка дасть мені далі можливість розвиватися, розвиватися як політик. Бо ми повинні змінити ставлення до політиці взагалі. Політиця це не шоу, яке зараз ми бачимо, а це інструмент зміни майбутнього. Розумієте? Поряд з амбітністю ви часто називаєте себе недосвідченим політиком. Ику наибольшую помилку вы сделали. Чего нас ще все-таки попереду? Слушайте, ну на самом деле, честно говоря, вот сказать о том, что <кхм>, сделал я ошибку, я думаю, что на сегодняшний день я бы не мог бы говорить о той ошибке, которая бы повлияла на формирование и мою позицию или я ничего бы не поменял. Вот я бы шел именно по тому пути развития, по которому я прошел. Конечно же, фронт, потому что он мне дал возможность окунуться и почувствовать кровь, почувствовать смерть и почувствовать цену жизни. Конечно же, и в первую очередь фронт дает тебе дисциплину. Дисциплину и работу над самим собой. Изменение ценностей. Когда ты понимаешь, что все, что материально, это бессмысленно. Ценность, оказывается, это в улыбках детей, которых Господь тебе дает видеть. А вот, что не запоздно вы вклиняетесь mm -hmm. в передвыборную гонку, как mm -hmm. вы считаете? Я вас спрошу, что такое поздно, что такое рано? На всю волю Господа нашего. Вот это он определяет, а мы являемся всего лишь на всего. Знаете как? Исполни, исполнителями его воли если мы верующие люди, а я человек, знаете как, с войны неверующих не возвращается, поэтому в данном случае я всегда говорю, что ну все воля Господа нашего, вот и э, придай дела в руки Господа, и они совершаться. Ведь э, тот путь, который я для себя избрал, путь воина, путь солдата своей нации, вот он ничем не отличается в сегодняшней политике, он просто более грязный. Более, наверное, липкий. Вот. вот здесь нужно, конечно, немножко больше, знаете как, внутренней силы для того, чтобы не продаться, не превратиться в повию, как это на сегодняшний день принято в нашей политике. Политика стала искусством лжи. Чем краще стелишь, тем больше приходят спать, к сожалению. Дякую за вашу точку зору. Дякую вам, Катерина. Мене звати Катерина Павлова. Залишайтеся на 12 каналі і нехай щастить.